to see you in the... You always stepped in the girl. Can't go out in Mechanicsburg, Anchorage, and Dar es Salaam. We'll home in New York with champagne and disco, tapes from LA / San Francisco. But actually Oakland and Alameda, your girl was in Berkeley with a communist reader. Mine was in tune with a boombox and Walkman. I was a horrible girl that was back then. Love's a love, the wisdom teeth are out. What you on about? I feel it in my bones. I feel it in my bones. I'm stronger now, I'm ready for the house. Such a modest mouth. I can't do it alone. I can't do it alone. Every time I see you in the world, you always step to my girl. Sister told me that their girl was better. She's richer than Croesus, she's tougher than leather. I just ignored all the tears of a past life. Still, conversation deserves but a bread knife. And punks would laugh when they saw us together. Well, they didn't know how to dress for the weather. I could see them, they huddled down after. Snow falling slow to the sound of the master. The gloves are off, the wisdom teeth are out. What you on about? Feel it in my bones. I feel it in my bones. I'm strong enough. I'm ready for the house. Such a modest mouth. I can't do it alone. I can't do it alone. But you traded for youth. Age is an honor to stand up the truth. You saw the stars and they hid from the world. You cursed the sun when it stepped to your girl. Maybe she's gone and I can't resurrect her. The truth is she doesn't need me to protect her. We know the true death, the true way of our flesh. Everyone's dying, but girl, you're not old yet. Gloves are off, the wisdom teeth are out. What you on about? I feel it in my bones. I feel it in my bones. I'm stronger now. I'm ready for the house. Such a modest mouth. I can't do it alone. I can't do it alone. Gloves are off. The wisdom teeth are out. What you on about? I feel it in my bones. I feel it in my bones. I'm stronger now. I'm ready for the house. Such a modest mouth. I can't do it alone. I can't do it alone. Every time I see you in the world, you always step to my door.
составит проблем. Понимаешь? Привет. Ну, раз готов, тогда смотри. Что у нас тут происходит вообще? Шарик воздушный летит. Сбил, проверяй. Кто кого не боится? Спасибо. Сорян, кнопку забыл, давай еще разок. Я уже все кнопки забыл. Так. У себя включил. Так, а где моя машина? Там. Почему? Как она сюда попала? Автомобиль, как тебя сюда занесло? Сильно она умеет уезжать, я так смотрю. После катапультирования. Улет? Какой улет? Чей улет? Сами уничтожишься. Сами такие. Что происходит? С неба что-то сыплется или что? Так, мы едем на здоровенную хреновину смотреть. Улет машины это да. Вон она. Так, хреновина. Ага. Ой, Вокер, я перегреваюсь. Ой. Перевалочный пункт. Барабин бэмбоп.
fail. Так, я возвращаюсь. Куда я приехал, я не знаю. Но это не важно. Не знаю, куда ехать. Скорее всего, да. А как ручник делать? Вот так. Извините, парни. Что-то тут имеется. Стреляет кто? Далеко. Рободруг. Ладно. Очень интересная информация. Просто невероятно какая интересная. Винтовки максимум. Угу. А вот же. Так, а есть тут, собственно, немножечко, как оно, фелторита? Похоже, нету. Что ж, поехали дальше. Системы активируются. Так, ты что-то написал или мне показалось? А, испугал меня, ублюдок. Да чё вам надо-то? Нахрен езжайте отсюда, ребята. Пожалуйста. Системы восстанавливаются. Так, достаточно. Вот, эта хреновина есть, и я к ней хочу. Ты падла. Ты один остался? Падла. Кто-то перезарядился. Или мне показалось. Так. Так, тут вышка правительства. Это я не люблю. Если честно. Хочу вот эту хреновину просто. Не надо никого уничтожать. Так. Как туда залезать? Я думаю, как-нибудь вот так. Секундочку. Оп. Да. Ро. Прицел, кстати, красный. Но мы их не убиваем. Мы уж с этим разобрались.
Но, походу, там есть дорожка туда. Еще немного объедем, посмотрим. Опа. А это что такое? Алтарь. Овцы-быки, да, они нам уже знакомы. О, хпшечек, так. А чему так мало? Почему так мало прибавляет? Этот филтрит плохой? Здесь нашла последнее пристанище Сара Йомин. Любимая мать и супруга, покойся с миром. Вот такие вот дела. Какое-то странное местечко. Почему так? Неважно. Едем наконец-то на хреновину. Тише. Так, хреновина. Я приехал. Тут у нас три. Страшные звуки издаешь. Три сундука ковчегов должно быть. Печальный наблюдатель. Я получил приз. Достаточно печальный. Кажется, это не оно звук издает, а вышка правительства. Вон она. Бесится. Так, открывай. Автозапчасти. Где тут еще может быть два сундука? Мне кажется, я знаю, как... Ау. Я вроде бы вот тут видел один. Ладно, может, и не понадобится. Усилитель нанотритов. Я думал эту летающую хреновину вызвать себе. Мне же ее дали. Ну, возможно, не надо. Точно не надо. Все обнаружено. Так, чудесно. Че, может пойти эту вышку размотать? У меня есть ракеты. Могу ими пострелять немножечко. Ну что, говно? Здравствуйте. Как-то несерьезно. Эй, говно. Совсем не серьезно. Ау. Я пытаюсь ликвидировать, я пытаюсь. Так, почему я не катапультировался? Вот вопрос хороший.
Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Так, а что у меня есть? Ага. Плохо дело. Ау. Ау. А мне лечиться нечем, собственно. Надо бы накрафтить немножечко. Не катапультировался я, наверное, потому что недостаточно быстро ехал. Так, заряд здоровья. Дело идет не лучшим образом как-то. Тихо. Что у меня еще есть? Револьвер. Танк-то я размотал с револьвера каким-то образом. Не знаю, правда, каким. Что-то не получается никак. Что у меня еще есть? Никак. Где это говнище? Вылезай, мать твою. Из автомата горишь? Ну. Мне показалось это не особо действенным методом. А это фигня с филтритом или что, я не понимаю. Непонятно. Так. На этом вроде все. Что у нас тут еще есть неподалеку? Вот это какая-то стрёмная штука была. Как раз на этом чудо-роботе
Можно туда поехать. Там типа походу надо встать на точку и защищаться. Мне кажется, как раз все хорошо получится. Так, а метка куда это, собственно? А. Тут вроде недалеко. Ну, конечно, покоцался немножко, но чинить его нельзя. Сейчас добежим. Логово. Это защищать опоры до их перегрузки. Конкретно нужно активировать. Вот вот это. Не стреляйте. Так, я активировал. Вот, что-то написано. Опоры станции подзарядки. Прочь пошли все. Все прочь пошли. Метеорит? Где? Где-то там. Но видно, его не было вообще никак. А это что за звуки? Что за хрень? Птица, это вы орете?
все собираю. Говно какое-то шумит. И какого дьявола ты здесь шумишь? Вот вопрос. Так, здесь есть 4 контейнера. Необходимо их обнаружить. Вот тут розовеньким что-то светится. Как-то необычно. Угу. Крыло палки. Для дробовика патроны. Патронцы. Хоть один бы контейнер увидеть, было бы неплохо. Что-то в форме яйца подобрал. Очень интересно. И реально ни одного контейнера еще нет. Порядок. Эти штуки сокрытые. Ну, наверное, здесь есть хоть один. Ну то как же. Вон один. Там тоже нету. Ну и где? Да вы чё? Я уже почти все посмотрел и нашел только один контейнер. Серьезно? Здесь не так много места. Умные ракеты подобрал, чтобы прятать контейнеры. Поподбирал чего-то. Где, блин, детонатор? Говори, где он? Ты бы не отдал его человеку из толпы. Замечательно, два контейнера есть. Ну еще же целых два. Так, так, так. Last. Все. Найс. Не понял. Ну что, опять шарманку завели свою? Я уже сломал все. Вырубай. Так, здесь есть некоторая цель. А здесь у нас чё? А, да, мы теперь можем войти в ложу победителей. Я же победил, я же победитель. А там, походу, что-то крайне интересное будет. Так, автомобиль здесь никакой не припаркован. Подбросить.
Подбросьте, пожалуйста, подбросьте, пожалуйста. Вам что, тяжело? Ну, о, спасибо. И такое бывает. Как просил, в принципе, меня подбросили. Чё ещё, как бы, на что ещё можно рассчитывать в такой-то ситуации? Автомобиль! Сюда вызвать невозможно. Что возможно? Какой-то он мне не новенький приехал, не целенький автомобиль. Я снова в деле. Так, секунду. Дэдпул 3 официально анонсирован. Потрясные новости. Что происходит? Где происходит? Судьба тебе улыбнулась, о чумазый пилот. Тебе бросаю вызов сам я. У них тут бокс. Приблизительно так. Весело немножко даже. У них тут вон аренка какая-то была. Я думаю, она бы победила, ну понятно. Как бы тут с кем сражаться-то? Привет, знак-пак. Сточный воде, брат. Полно разного добра. У них есть супер-дупер блестящий мозгоплав. Рядом с городом офигенно умные вуды днем и ночью над ним работают. Они в подвале, в полицейских салатах. Охрана их телефон глаз не сводит. На зубы болят, когда я только о нем подумаю. Этой штукой можно кому хочешь мозг расплавить. Это умная штука. Ну-ка, что у тебя внутри? О какой штуке идет речь? О, сердечник из ковчега. Победа. Победа за нами.
Так. Можно посмотреть, что я только что открыл? Скорее всего, нет. И что это вообще могло быть? Я вообще не туда зашел. А ну как-нибудь по очереди или как? Что там такое написано было? Какие-то странные слова были написаны, пока рассказывал этот чувак. Про какую-то хрень. Здесь я такого не вижу. Снаряжение для ковчегов. Ладно, неважно. Так, нам тут повыпадало всяких штук. Можно, я хочу рывок прокачать маленечко. Чтобы побыстрее делать тот самый рывок. Что-то еще. Я на самом деле даже не знаю, что еще. Ракетомет можно чуть-чуть улучшить. Так, у меня есть сколько модификаций оружия? 3. Рывок, удар, да. Вполне неплохо. Двадцать 5% больше урона, это, конечно, так не супер круто, но сойдет. Так. Увеличенный радиус действия взрывов. На это можем потратить. Сколько у меня денег? 10 000. Можно будет купить, конечно, пару снарядов для ПФГ, если я вспомню, где их продавали. Дробовик прокачаем. Скорострельность, значительное повышение радиуса поражения. Но если я вкачаю дробовик, то я потрачу все модификации оружия. Нахрен вообще этот пистолет нужен? Бойцы анклава, кстати, это Fallout какой-то или что? Ладно, потрачу последний Фелтрит на максимальное улучшение автомата. Повышенная скорострельность, увеличенный урон по броне. Возврат патронов после убийства врага. Число патронов зависит от множителя форсажа. Ну такое. Можно бронебойные боеприпасы вальнуть для автомата, либо скорострельность дробовика, либо многоцельность этого говна, либо радиус взрыва револьвера, блин. Короче, ладно, я беру радиус взрыва для револьвера, и остается
Многоцельность для ракетомета. Получается так. И здесь по проектам. Надо... Что осталось там? Гранаты отбивать после приземления. Окей. Отбитые гранаты не летят вперед, а отскакивают к тому, кто их бросил. Окей. Будем этим пользоваться. Тут метательное оружие. Больше особых боеприпасов. И вот это говно никому не нужное. В принципе, всего уже хватает. Да и так хватало. Поехали. Надо будет еще с навыками разобраться. У меня еще их много не распределено. Они там сверху, что ли? Кстати, немного. Так, это не то, что я брал. Остальной транспорт, а он не качается. Качается только моя машинка. Там, ну, по-моему, так, тут ничего нельзя. Вот тут я на ралли накатался, то тут разные скины есть для этого вот дела. И какой самый крутой? Даже не знаю, но это не важно. Тут ничего не прокачивается. Монстр-трак кабанов. Но это фу. Ни разу не промазал, да ну? Даже не верится. Лол, сколько этих буревестников. Гражданская машина. Мне кажется, в этом мире нет такого понятия, как гражданское что-либо. Так, а в этом... это вообще не локация или что? Здесь как бы есть что-то, но... это место не помечено как что-либо. Просто как пустырь какой-то. Короче, можно будет в тир сходить, я правильно понял. Так, едем сюда. Войдем в ложе победителей. Звучит крайне вызывающе. Этим и интересно.
Кстати, дело к вечеру близится, а в этом городе ночью все намного прикольнее выглядит. Так. Бесплатная смазка! Ну-ка, давай, часть! Тебя это подлатать? Я могу! Ну тут мне хватает. Такого у меня нет. Этого у меня тоже полно. Гаубицы у меня тоже нет никакой. Хлама у меня маловато. Стой! Ну пойдем. Эй, ты! Короче, ты сюда не пройдешь. Каждый раз первого не пускает. А этот второй всегда проходит. Но люди-то разные. Некрасиво с вашей стороны. Громбаба. Ну ладно, с ней спорить не стоит. Так, а у кого здесь продается оружие? Надо бы вспомнить. Ищешь кибердоктора Карл? Я готов произвести новые так. модификации. Плюсика у меня нету. Я уже одно вкачал, кстати. Приращение здоровья вкачал. У меня вот уже достаточно всяких штук, кроме этих плюсиков. Я доволен. Дела у тебя. Но они тоже выпадают из ящиков ковчега. У тебя и правда есть крола не топы. Смахнуть вправо. О, господи. Так, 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 где-то здесь кто-то что-то продает. Все, что ты хочешь знать. Нет. Тут? Замечена разумная форма жизни. Распознан постоянный клиент. Постоянный клиент, как же. Беспилотник турель, но я этим не пользуюсь. Чертеж улучшения крыла палки. Переход в режим покоя. Так, где-то должен быть еще один торговец. Бум-бам-бу, все как ты любишь. Это что было сейчас? А, вот, вот. Капсула плазмы для БФГ. Давай купим. 3. И здесь тупо золотые скины. Надо будет выбить на той арене еще. Когда-нибудь. Постарайся выжить. Спасибо. А если я куплю улучшение для крылопалки или гранаты, дает шанс на то, что крылопалка вонзится в цель и взорвется. Можно купить. А граната радиус поражения на 30%. Ладно. Много денег я в этой игре не трачу. Так что гуляем. Чертеж улучшения заряда форсажа. Ну типа у меня их ноль, то есть я смогу их изготавливать, по идее. Ладно. Переход в режим покоя. Но этим я тоже никогда не пользовался. Так, идем в ложе. Ч
Что-то тут еще не очень весело. Не светится все, как должно было бы. Извиняюсь. Может, надо выйти и зайти. Выйди и зайди нормально, как говорится. Так. У меня 4 усилителя нанотритов. Радиус действия броска. Хорошо. Беру. Время восстановления мне пофиг, я не супер часто им пользуюсь. С 25 до 20, ну, бесполезно. Здесь уже 2 уровня прокачано. Гравитон. Убийство врага в невесомости продляет состояние. Но это, ну, такое себе. При дефибрилляции активируется 3 разряда. Беру. Походу, я больше здоровья смогу восстановить. Барьер. Барьер. Урон, поглощенный барьером, подзаряжает способности. Барьер может наносить разрывной урон коснувшимся его противника. Барьер становится еще больше. Ага. То есть можно такое сделать. Ну, типа... Может быть, в это вложимся, я не знаю пока. Здоровое тело. Я люблю здоровое тело. Урон от огня и электричества. На картинке я не вижу ни огня, ни электричества. Или это электричество, типа, считается. Наверное, да. Ага. От взрывов и ударов рукопашные. Вот это, мне кажется, важно. Так. Форсаж такой. Удар сверху. Вот тут вот цель притягивается к месту удара сверху гравитационной аномалии. А это интересно. Потрачу, конечно, весь филтрит на всю эту фигню. И наконец-то разберусь с навыками. Ну и все. Все, хватит, хватит копить. Пора бы и тратить. Бон-бон. Это чемпион. Да. Я вижу тебя по телеку. Да, я. Мне нужен Клэк Клейтон. Добро пожаловать, победитель. Я даже на кнопку не нажал. Поехали. Все, наконец-то, наконец-то. Все так долго просили и ждали, и вот мы здесь. В клубешнике. Возьму револьвер, чтобы ничего на экране не отвлекало. Стильно, стильно. Ну ты убийца! Настоящий гладиатор! Настоящий гладиатор! Куда ты пополз? Киберпанк, да. Приветики! О, милашка-убийца. Ага, это женщина. Вернон, которую зовут. Понял, понял.
Это что такое? Не горбатый, а рогатый. Это про гладиатора? Я не помню, то, что там дальше было. А ты приполз? Так, а где движуха, которую я видел, пока сюда не зашел? Неужели это все? А, я помню. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Этот уже дотанцевался. Вот это флекс, ну-ка давай. Окей. Так, почему я подхожу? Не толкайтесь. Так, руки к солнцу, так. Бэм! Понимаю. Очень интересно. Флитвик Тимбдил. Не знаю даже. Чудо-брашка. Вот смотри, как чудо-брашка отплясывает. Вторая в подарок. Ну что ж, теперь я врываюсь. Сорян, сорян. Эй, да-да, я флексил. Внимание! У меня будет большой... Нет, прямо-таки огромный сюрприз для вас. Смотрим все сюда, дамы и господа. Вот и он. Всем пустошам известный магнат Клэк Клейтон. Настолько самовлюбленный, что готов выбивать похвалу под пытками. Я, великий Клэк Клейтон, привел для вас... Таких гостей! Это Окер-Жокер! Здорово. У меня уже никнейм есть. Что происходит? Тут должен быть человек? Невидимка пришел. Ты мой сынок. Держись поближе, и мы с тобой добьемся. Ты же хочешь? Хочешь стать звездой? Ну так дядюшка Клэгги Клейтон, твой билетик на вершину! Окей, неплохо. Я хочу славы! О, это же несомненно. У каждого на этой пыльной планете есть предназначение. И твое уж, конечно, в эти лучших из лучших! Вот что, отойдем-ка в уголок, где нам не помешаешь. Я намерен предложить... лучшую сделку в твоей жизни. Так, так. Сейчас он будет меня харасить или что? Полагаю, что мне... подожди, я еще не посмотрел. Ты уже знаешь, как я выстроил целую империю на отцовском наследстве. Каждый слышал историю неотразимого Клэга Клейтона, невероятного сироты мультимиллионера. А то. Это и привело тебя сюда. Все хотят знать, чем живет самый богатый, самый щедрый человек в пустоши. Ну, рассказывай. Мы на месте. Я первый. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, смотри, Окершо. Вот оно, сердце электрифицированного города. Тысячеватный нервный узел. Отвернулся. Мой кабинет. Да-да-да. Центр управления необъятными финансовыми ресурсами. Потрясно, потрясно. Сегодня я уже богатейший человек в городе. Но очень скоро я получу больше. Получу абсолютно бескрайне. Скоро эта старая карга Лузам Хага уступит мне должность в бою. Посмотрим, посмотрим. И тогда все повернется к лучшему. Может, не раз и не два. То есть богатства тебе мало? Надо чего-то большего? Так что ли? Вот что я скажу. Конечно, конечно. Мой отец был великий человек.
Да, все так говорят. Все говорят, что он был великий человек, потому что он оставал источник. Это верно. Вот только папа не догадался объединить власть и экономику. Он был мэром, но не богатым человеком. А я? У меня есть дальновидность. Это тоже все говорят. А я говорю, что стану самым могущественным человеком. Окей. Что такое? Что за срочность? Так. Да-да. Минутку. Да-да-да-да. Окер-шокер, дружище, у меня важный звонок. Ты пока располагайся. Плесни себе пойло, скушай глазик Санчата. Он как жили. Да-да, конечно, я слушаю. Ну да. То есть нет, я не о том. Да не перебивайте. Так, отлично, отлично. Лутаем. Так, он... Это самое, у него похлебка на деньгах варится. Вместо дров. Поехавший. О, еще. Лутаем. А, мне надо установить жучок на компьютер. Секунду. Установить, конечно. Незаметно. Лузан, жучок установлен. Да, я уже получаю данные. Молодец. Теперь выбирайся оттуда. Я думаю, он ничего не заметит. Сейчас выберемся обязательно. Обязательно. Пренепременно. Оу, мини-голф. Так, это... Бейсбольная бита. Ну, ничего страшного. Мясо. Железная добыча. Так. Из стены бункера выдрали. Огоньки мигали. Так. От Чаза кто-то кач... А это он и есть. Похрен. Просто собираем. Сейчас повысим уровень. Украшение офиса. Подвесили ваш гирокоптер там, где вы просили. Но, как мы уже упоминали на совещании, определить способность потолка выдерживать такой вес можно только экспериментальным путем. Так, этот квадрокоптер скоро жахнется ему на башку. Рано или поздно. Думаю, будет уморительно. Так, еще датапады. Как минимум один еще вот тут. Пойло дядушки Клэга. Очень интересно. Вот уровень повысили. Отличненько, все. Все, пока. Можно еще чуть-чуть пофлексить на танцполе и уходим. Если меня сейчас, конечно, за жопу не схватят. С такими-то незаметными жучками я уж не знаю, чего ожидать. А? Еще один вопрос. Как поживает старая горга Луза? Потрясно. Внезапно, да? Дошли до меня кое-какие слухи. От Клэга Клэйдена ничего не скроется. Все, да. Мои шпионы работают 24 дня в неделю. Ну что, обставил тебя, Клэйден? 24 дня в неделю. Понимаю. Раз тебе все равно осталось жить всего пару минут, открою тебе один большой секрет. У меня, понимаешь, все продумано. На моей стороне самый сильный игрок пустоши. Ясно? Что за игрок? Правительство. Кто же еще? Если матрос мой приятель, когда правительство приберет все к рукам, что тут начнется?
И все благодаря моему непревзойденному дипломатическому таланту. Наверное, я просто лучший во всем, на что берусь. А ты? Тут моя марионетка, Луза. Ну что сказать? Это враг. Пока, марионетка. Прощай! Да выпусти меня уже! Ну не так же! Господи! Здрасте. Сбросили в лифтовую шахту. Сижу в подземной газовой камере. Неважно. Слушай, Клэг продался Кроссу. Тогда нужно спешить. Посылаю отряд за Клэгом. Он у меня заговорит, так или иначе. Конец связи. Тут больше ничего интересного. На Хундо. Идешь чистить. А вилка где? Извиняюсь. Круши, ломай. Перчаточки чьи-то. Дейтапэд. Уход за джампа. Слушай меня, мешок болевот. Не боишься ты джампа или не боишься мне положить? Он должен жрать по человеку в день. Не то захереет. Ты хоть представляешь, каких усилий стоило его сюда притащить? Или ты найдешь чем его кормить, или я дам ему погрызть твой тощий зад. Ясненько. Почему тут везде пистолетные патроны только? Я что, с ним должен этот этап игры проходить? Я не понимаю. Но тут нас ждет два врага. У меня есть дробовик. Я не боюсь им воспользоваться. Да, ребята. Минус лицо, как говорится. Они еще не видели, что я приду. Удивились. Пара ладоней и три гранаты. Довольно неплохо. Приятный улов. Так, страшно. Отойдите. Банки с селедкой беру. Постеры с Николасом Рейном. Я надеюсь, это аналог Николаса Кейджа. Через дыру можно сюда попасть, я так понял. Это мы не забываем. Та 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 та
кораблении Джамбо. Я туда теперь ни ногой. Видали, что этот гад сделал с Брицем? Сажал его вместе с броней и не поперхнулся. На стенке, о которой его треснуло, только кровавое пятно осталось. В следующий раз просто хватаем жертву и бросаем в яму, ближе не подходим. Мне похрен, что босс отвалил кучу бабок, чтобы доставить сюда эту тварь. Я ее кормить не буду. Ну все. Больше кормить не придется, пацаны. Но я же победитель. Но я же этот самый чемпион. За что вы меня? За шо? Да, короче, в этом режиме прицеливания из дробовика толку по вот той башне, например, стрелять вообще никакого нету. Оно чисто откидывает, и враги уже, ударяясь об что-то, получают урон. Все собираем, давайте мне все, пожалуйста. Все, что есть, все давайте. Что еще есть? Нюхаю бебру, что? Я таких слов не знаю. Если честно. Ага. Тупичок. Лузан, я нашла танк. Хищник, танк правительства. Танк хищник. То, что нужно для проекта Кинжал. Надо же, все это время танк был у нас прямо под ногами. Только теперь его раскочегарили. В смысле раскочегарить? Типа взорвать танк? Я бы на нем покатался. Или что еще может означать раскочегарить? Давайте подумаем. Это может означать привести его в порядок и уехать на нем. Танк нужен дядюшке Клегу в полностью рабочем состоянии в тот день, когда мы поднимемся и подчиним себе город. Пора готовить отряды. Когда мы наконец прогоним Хагар из источника, то сделаем круг подсчета по городу на этой прекрасной машинке. Ну, раскочегарить звучит довольно двусмысленно.
Например, вот так. Но он от этого не кочегарится. Только колеса немножечко раскочегариваются. Так, а что, собственно, делать-то? Просто оставлять его в покое и идти дальше, что ли? Ну, некрасиво как-то получается. Точно ничего не сделать? Как тут кочегарить, а? Дайте покочегарить-то. Ладно. Спят, походу, отдыхают. Ну ничего, сейчас ворвемся. Держан, вставай. Пора наверх. Ты нахрен где? Зай. Зай. Отряд уже в башне. Ждет сигнала. Скоро все будет. Это откуда взялся? Да уж, что-то ребята несерьезные какие-то приходят. Полутаем. Тут, конечно, размазал нормально всех. Вот в этом конкретном месте. А я тут не был случайно. Это место очень похоже на другое место. И что, если я поверну вентиль? Понятно. Приблизительно так себе я это и представлял. Я еще думал, что она сейчас вот закроется. Но повезло. И мы тут не застряли. Чё-то FPS просел немножечко. Думаю, если прыгнуть туда, то это смерть. А эти ребята шатаются, интересно? Да. Очень интересно. Развлекаловка у них так себе. Па-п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 а
ждет сигнала. Скоро все кончится. Можешь подключить меня к их каналу? Да. Секунду. Бегом, бегом! Перестроиться! Оружие к бою. Ломай дверь! Клейтон, бросай оружие! Пойдешь за нами! Кому за казачьи придурки? Я хватаю! Я победитель! Удрал на своем гирокоптере. Черт! Надо было все делать самой. И куда он? Рванул прятаться у хозяина под юбкой. Ну, зато мы нашли хищник. Это большая удача. Возвращайся ко мне, надо кое-что обсудить. Я не буду платить. Ладненько. Так, что это такое? Прислал мне видео «Нюхай бебру». Я не готов это смотреть пока. Что это вообще значит? Отсочные вырезки до колбасных обрезков. На всякого. Просто сложи туши здесь. Я могу покупать у нее споры мутантов. А их можно продавать администрации. Убей мутанта. Но мне кажется, там как бы дешевле будет. Я проиграю только. Вот за $5. Там, мне кажется, я тоже за $5 пихаю. Смерть — это жизнь. Это закон. Да, смерть — это жизнь. Ну, идем к лузам. Здравствуйте. Ну, патрон у вас можно один взять, спасибо. Я его как раз потратил. Библиотека источника. Нету фотки той девчонки из первой части, что учила крылопалку кидать. Надо будет поискать ее. Пересмотреть, так сказать. Какой-нибудь видос. Ну что? Что? Я как бы ничего не сделал. Я прогнала мерзавца из города. Да, теперь я прогнал. Теперь перейдем к проекту «Кинжал». Да, воспользуемся передышкой. Но Клэк еще вернется, если не устраним его раз и навсегда. Есть успехи? Ты добыл из компьютера Клэга что-нибудь ценное? Скоро узнаем. Расшифровка данных идет полным ходом. Мои люди поднимают из бункера хищник и другую технику. Дай знать, когда хищник будет готов. Хорошо. Пока танк приводит в порядок, а Клэк не путается под ногами, ты можешь помочь нам в работе над некоторыми проектами. Тебе это тоже пойдет на пользу. О, наконец-то прокачечка. Знаменитость пустошей получил приз. Проекты Лузам есть доступ у нас. Они в основном инженерные. Можем открыть новые этапы проектов, продвигая ее операции. Мне кажется, я уже достаточно продвинут. Для этого проходите локации и выполняйте задания. Захватить и удержать. Так, одно такое мы сделали, плюс вышки. Эти мы тоже бомбили, блокпосты и заправки. А что с молнией, я не помню. Так. И что тут есть?
Положение активных колонн подсвечено на карте. А, вот эта молния, это колонна. О, найс. Ну, по-любому надо покупать, потому что не разблокируется следующее. Самонаведение. Крыло палки, нифига. Траекторию выбрать, как в этом, блин, особо опасен в фильме. Интересно, интересно. Пользоваться этим, пожалуй, никогда не будем. Так, лучше изготавливаются предметы, меньше тратят. Это тоже. И это тоже. И это тоже. Просто более быстрое, ну, то есть более это выгодное изготовление. Быстрее наводится на цель палка. А, вот это прикольно. После попадания крылопалки в цель, чтобы крылопалка полетела в направлении прицела. Хотя это тоже абсолютно бесполезное говно. С двойной повторной атакой. С тройной повторной атакой. Господи. Просто одной крылопалкой всех убьем. Но это все тратит по 2 очка проекта. Так что тут придется выбрать что-то одно. И я выбираю. Повторную атаку. Ну а насколько быстро он целится? Ну ладно. Зажмите R1, пока крылопалка летит, чтобы она взорвалась при попадании в цель. Но я уже что-то такое прокачивал. Там какой-то шанс на то, что она может взорваться. Ладно. Окей. А следующее задание-то какое? Уокер, я все хочу спросить. Ты ведь знаешь про нанотритовые способности? Ну, есть пара тузов в рукаве. Я так и думала. И решила, что тебе понадобится больше. Перехватила тут сообщение от наемника по имени Кром. Он работал на Клэга Клейтона. Так. Клейтон, это джекпот! Тут целый нетронутый ковчег. Вот только ковчег. Одна проблемка. Саваны перебили половину моего отряда. Ты удвоишь гонорар, иначе инфа пойдет тому, кто больше заплатит. Че еще расскажешь? Подготовка танка «Хищник» займет время. Советую тебе пока заняться моими операциями по расчистке дорог и обеспечению безопасности. Да. Это даст нам доступ к новым проектам. Да. Удачи тебе. А насчет этого... 6-й уровень у меня уже за нее. И это означает, что... Это ничего не означает. Мне только эти очки, походу, будут даваться. То есть до этого я их не зарабатывал или что? Или это общие очки? Стоп. Я думал, тут отдельные. То есть я на этого деда потратил какую-то фигню. Повкачивал, а мог... Хотя тут тоже фигня, ладно. Не страшно. Кроме крылопалки, там вообще ничего интересного. Я не все посмотрел. Привет.
шар стоит. Я воспользуюсь. Ой-ой-ой. Рейнджер Уокер, положение у нас серьезное. Очень нужна твоя помощь. Займись моими проектами, и тогда я сделаю все, чтобы они принесли тебе пользу. Так. Я довольно неплохо уже занялся ее проектами. Ну, тут колонна ездит. Тут одна. Что у нас по миссиям? DLC. Вот космодром. Тот, что дед просил. А здесь песчаный червь. Думаю, это довольно интересная тема. Ну, я поеду сюда. Точнее, полечу. Я ж могу выше взлетать. Мама. Так, ладно, а где есть еще вот эти вот экосферы? Там? На это мы залезли, типа. На ту. Где же еще? Прикольно, если есть поверхность, над которой, типа, он летит, то он высоту набирает. Сюда, мне кажется, и вообще особо не стоит залезть. Еще одно бандитское логово. Ну, похоже, можно сюда залезать все-таки. Так, а какого уровня? Ну, давайте. Здорово, бандиты. А их много довольно. Thank you.
все минус хмыри. Почему она была невидимая? Что скрыла палкой-то моей? Алло. Я еще думаю, что у меня в руке. Он щелкнуть пальцами хочет, и все умрут, как Танос. У меня крылопалка, блин, невидимка. Что за фигня? Она же банановая должна быть. Я хочу нормальную крылопалку. О. Проблема какая-то с крылопалкой. Здесь ничего нет. Блин, галстуки. Уже нет. И здесь я даже кого-то убил. Так, здесь есть у нас даже ковчеговский сундучок. Где остальное? Еще чертов датапад надо найти. Извините. Наверняка он где-то здесь. Датапад. Записки Грегори. Брюс пытался выбраться. Ладно. Хотя нет. Так. Очень интересно. Найс, все. Собрали. А я смогу вернуться к своей летающей хреновине. Надеюсь. Да. Изи.
Рейнджер, скрэмблер почти готов. Выглядит отлично. Не хватает одной маленькой детали. Я послал на разведку Гула. Помнишь ту дерганую коротышку? Короче, она пропала. Боюсь, вляпалась в неприятность. Мне снова нужна твоя помощь, Рейнджер. Зайди ко мне в арсенал. Хорошо, зайду. Окей, это Лузал. У меня для тебя две новости. Хорошая и плохая. Выкладывай. Танк, который мы вытащили из подземелья Клейтона, не работает. Но я знаю, что делать. Я загляну к тебе. Так, у нас уже есть новое задание. Если уйду. Прикол. Фух. Попал. Кто-то спит. Хрень током бьется. Он уже не бьется. Он сам. Она сама. А, нет, он. Он сам сломал эту штуку и себя убил током. Парень, конечно, хорош. Тоски? А, в смысле, да. В смысле, да. Мы же так уже соскучились по ним. Крылопалка-то, кстати, нормально отстрелялась. Ой. Она его в руку убила. Я как раз сделал приколюху вот эту вот. Типа... После того, как она поразила цель, я навелся на другого врага. И она его тоже поразила. Ей! А этот тоже от электричества сдох, я так понял. Понял, я уже подумал, что работа какая-то началась. А, мы тут все обыскали. Там моя летучка немножечко перевернулась. Я надеюсь, с ней все в порядке. Я ее сейчас исправлю. Попробуем сдать назад. Нет, не работает. Оу! Получилось. Все получилось. Так что ей будет? Она перевернута вот была. Нифига трамплин. Хочу прыгнуть. Я могу сбить на летучке этот шар. Опа! Задень головой. Немножко не дотянулся, так. Получается отсюда, может быть.
Не, ни в какую. Сейчас еще прыгну. Бандитское логово. Я хотел вот в это логово. Тихо, нормально все. Блин, сломал. Так, где-то это говно. Стоять, тварь. Стоять. Говно. Просто волосился, в смысле, с этим дроном вонючим. Блин, вот я бы прыгнул на этом, но оно немного того. Да, манекен хорош. Так, это автоколонна. Похоже, они снизу ездят, вон тусуются. Ту-ру-ру-ту, ту-ру-ру-ру. Это как сюда попало? А этого я как убил? Я так высоко заглядывал. Усиление. Один сундучок должен быть.
Ну где? Детонатор. Где же он? Так. Сейчас мы залетим. Туда наверх. И посмотрим. Может быть, там есть какая-то быстрая машина, чтобы с трамплина прыгнуть. Где он, кстати? А, вон. Спасибо, спасибо. О, вот, кстати, экосфера. К ней потом. О. Да-да. Три контейнера у нас тут. Только один обнаружил. Тихо. Еще один. Наверняка он где-то вот здесь. А. Вот он. Еще одно бандитское логово. Это к ним на тросе можно съездить. На трамплин-то куда интереснее. Не так ли? Закажем. Для ралли-крэша мою машинку, либо... либо каталу. У него ж там сопло здоровенное. Наверное, каталы. Вон оно такое сопло. Да, катала. Ну чё, народ, погнали на? Ёбаный в рот! Нам дали второй шанс. Я им воспользуюсь.
Здорово нахрен. Где гости-то? Ну, то есть я гость, да. А ты где? Да ёкарный бабай, что ж тут такое-то? Как здесь неудобно-то? Это еще не конец, там кто-то сидит явно. База тут такая приличная. Это вонючий дрон, я его слышал. Он где-то вот тут, главное на него прицел не наводить. Вон он. Здесь есть враг, но я его не вижу, не чувствую, так сказать. Хрена. Ой-ой-ой. А где этот здоровый?
странно здесь как-то все. Вот я думаю, я могу выжить, если я проделаю один трюк. Который называется удар сверху. Так, тут тоже народ заседает. И форсажа у меня уже нету. Хотя у меня есть. Не знаю, это усилитель способности или форсажа. Сейчас узнаем. Странное здесь эхо. Это я стильно мочканул. Почему они не реагируют? Так, ну, здесь был некий звук, будто бы здесь есть сундук ковчега. Мне показалось. Он все-таки есть. Сомневаюсь, конечно. Но я готов проверить. Если меня пустят. Я наверху. Ворвался я прям в пекло. Тут и пропустил. Кстати, всего один контейнер остался. Надо его обнаружить. Патроны для дробовика, это правильно.
Так, а где может быть этот контейнер? Мне кажется, я знаю, где. Вот здесь. Я не туда зашел. Как оказалось. Приехать мы могли вот ровно сюда, из того места. Вряд ли что-то хорошее получится. Здесь я думал, надо будет ждать, отвлекся на телефон. Здрасте. Блин, ну он должен был быть здесь. Может, там. Бегать вот это его искать еще. Тут локация-то большая. Где детонатор-то? Он вполне может быть и там. Сначала проверим тут-то где. Вообще пусто. Здесь есть это точило. Так где он? Он не то посмотрел. Fucking slaves.
здесь нету. Меня бьет вертушка. Икар вообще-то. На экосферу надо поглядеть. Это, кстати, самое начало, да, вот отсюда мы приехали, типа. Это первый блокпост и первые враги. Ну, которые эти хмыри. И вот здесь вот БФГ упала. Оно было в камушке, он раскололся, и вот тут по форме как раз БФГ я достал отсюда. Походу нечего ловить. Бам. Наверх этой штуковины меня уже не пустят. Так, ладно. Надо приземлиться. Да, тут ничего нету, но есть. Где-то прям рядом же шкафчик, да? Стоять. Приземлиться. Уокер, ты про главу. Мы заново запускаем проект «Кинжал», чтобы уничтожить правительство. Да, да. Я пойду. Далеко. А это тоже не близко.
Их там два как будто. Здесь что-то интересное. Там какой-то бункер. Херово. Вон там под мостом. Ну что, знак вопроса так и останется? Хочу проверить. Just a minute. Ковчег, значит. Это ковчег. Джекпот. Это ковчег. Пойдем поглядим на этот ковчег.
Как-то тут стремновато. Сведение какое-то прямо. Интересное прямо. Страшно вообще-то. И я вообще-то боюсь такого. Не надо так делать. Идем смотреть, что тут нас ожидает. Набор фальшивых усов. Рида Топана, господи. Журнал Квассира. В работе над нанозрительным штаммом для управления гравитацией Розенберг дошла до этапа, когда ее уже не нужно постоянно консультировать. Так. Если мы доведем проект перчатка до ума, то получим серьезные преимущества. Значит, есть у нас какой-то проект перчатка. Окей. Я надеюсь на какую-нибудь нормальную силу. А то тут страшно. Контейнеры найдены. Еще два датапада-то. А еще здесь крайне страшно. Что происходит, блин? Куда? О, датапад. Последняя запись помощника Венна.
Так, Розенберг спит, классирует отключки, так что я наконец могу внедрить свой, внедрить новый сердечник. Расчеты перепроверены дважды, риск довольно большой, но сейчас игра стоит свечи. Они поймут, когда я покажу им результат. Усиливаю поглощающее поле на 100%, беспокоиться не о чем, наконец-то у нас будут настоящие результаты. Так а что, оно открываться не будет? Я как бы ожидал, что оно развалится и проскочил. Но нужно ли мне падать вниз, я не знаю. Похоже, нужно. И жахает тут эта хрень не по-детски. Где датапад? Да блин, что это такое? Пожалуйста, подойдите для досмотра. Да, сейчас подойду. Так, а где датапад? Тут с гравитацией что-то нечисто. Явно. Тут руку вставлять надо. Давай. Вы установили IT-сертификат «Вихрь». Этот сертификат позволяет генерировать движущееся силовое поле, которое может ловить врагов и поднимать вас. Так, вихрь. Хе-хе. Еще. Веселости. Вы закончили. Чтобы добраться до указанной точечки. А? Приколюха. Теперь вы знаете, как использовать IT-сертификат «Вихрь». Так, секунду.